Первые минут пять, это было непонятно, что происходит, это был, конечно, естественный страх. Вот, и женщины, и мы все не понимали, что происходит. Значит, хочу сказать о том, что где-то в районе 11 часов явился Порошенко, депутат, вы знаете, такого да, от оппозиции. Пришел в Мариинский парк. Я увидела его уже тогда, когда он стоял, обнимая по-отечески сказать женщина, это был, я так понимаю, пиар-ход его, она плакала и говорит, что же вы делаете, что здесь происходит, мы не понимаем, почему стреляют в нас, в мирных протестантов. Он сказал, я э, успокаивал ее. Я подошла к нему и естественно сказала, на каком основании, что происходит, что вы делаете, почему люди, почему вы не прекратите то, что происходит сейчас. Вот это кровопролитие. и на что Порошенко пообещал, что он якобы пришел сделать коридор и нас вывести. Но больше его никто не видел. Никто не приходил, никто не занимался, никто нас не выводил. То есть мы были брошены. Это был очередной пиар-ход, как мы все это поняли, как это всегда делает оппозиция.